Так, ну что, я пытаюсь разжечь костер в сыром, грубо говоря, таком лесу лиственном. Вот завалил дерево, валежник. И он сейчас стоял, я его завалил. Попытаюсь его сейчас наскоблить. Вот таких вот, с помощью своего мультитула. Наскоблить с него огрызков и попытаться сделать стабильный какой-то огонь. Смотрите, вот с таких вот мест я нормально могу наскоблить, вот где оно обломано. Вот я сейчас только что это понял. Потому что здесь, вот здесь, мой нож нормально не берет. Так, пробуем. Я не знаю, оно полусырое, полусухое. Но тут я хоть могу скоблить, реально. Смотрите, стружка летит. Так, на видео видно. Так, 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 так. Да, потом ее собирай, всю стружку. Вот так, надо подлиннее. Вот смотрите, подлиннее. Вот таким вот способом будет гореть, я уверен. Сейчас попробуем. Угу, угу, угу. Так, достаточно. Прячу мультитул, собираю эти все огрызки и пробую распалить. Хоть у меня факел на зажигалке уже слабый, но я думаю, это уже более качественная стружка, чем я пытался распалить до этого. Да, это все, да? Это все. Опять же напомню, тут все сырое, реально сырое. Сейчас моросит. Вот мой предыдущий мини-костер, который я пытался разжечь. И я сейчас добавлю нормальной стружки. Вот. И попытаюсь ее разжечь. Так, снимаем, чтобы было видно. Потому что выживалова он остался без костра почему-то. В сыром лесу. Хотя у него был нож и, как у меня, зажигалка. Да, моя зажигалка уже все. Нет, что-то еще есть. Почему у меня не получается его нормально разжечь? О, да, тут как с женщиной, надо очень аккуратно. Гори ясно, чтобы не погасло. Неужели нормально не подходит кислород? Не, реально. В любом сыром лесу с помощью ножа и зажигалки можно распалить костер, я считаю. Можно наскоблить вот этих вот опилков. И они, даже если они сырые, они выветриваются, вся влага с них. Вот у меня они, ну, и сырые, и уже более-менее сухие. Ну, что-то мы не видим, да, стабильного.
Что ж такое? Наверное, я сейчас сделаю проще. Я вот возьму сейчас в руку это все и подожгу, правильно? А потом положу на место. Хоть приток кислорода есть. Да, зажигалка у меня уже все заканчивается. Давайте с другой стороны. Да, я не снимаю, не видно. Пиздец. Не хочет гореть, понимаете? Курва. Все. На этом наш огонек закончен. Все. Всем спасибо за внимание. До свидания, как говорится. Потому что нет никакого костра. Не получается. Короче, мне это было очень как-то необычно, потому что я надеялся, что оно загорится все-таки. Все, едем домой. Сейчас мы на велосипед и домой. И будем думать, что не так. Зажигалка слабая, походу. Это точно. Зажигалка была слабая. Так, я сейчас с ним свалюсь. Опа. Опа. Ух ты, я тут никогда не ездил. Почему не получилось? Напишите в комментариях, почему у меня не получилось разжечь костер. Почему-то они не стабильно не хотели гореть, вы видели? Неужели из-за того, что они влажные, эти щепки были? Обидно. Я надеялся выжить и согреться. Но это не последняя моя попытка. Наверное, надо будет попытаться еще взять нормальную зажигалку. И таким же образом, потому что, либо другим, я посмотрю. Возможно, другим каким-то образом, но лучше, чем набрать щепы с стоящего сухого дерева, я не вижу другого варианта. В сухом, в мокром лесу. Траву собирать, какая трава, вот мы сейчас проехали, увидели. Вся трава, она мокрая, там не найдешь ты сухой травинки. Так что попробуем еще раз, только проблема была в зажигалке, походу, я не мог нормально настроить, дать импульс, так сказать, огня. И, видимо, еще проблема была в том, что я толсто сильно резал эти щепки. Сильно толсто порезал. Надо более тоньше, как на слайсере захерачить. Все. Тут я заканчиваю эфир. В следующем видео я попробую еще раз. Всем пока.